снова с вами, дорогие слушатели, Дмитрий Фролов, художественный свист. Хочу еще раз выложить вам вот этот красивый вид Черного моря. Это Лазаревское. И насвистеть еще одну мелодию. Послушайте, пожалуйста, и оцените. Спасибо. Можете написать в комментариях, если угадаете, из какого кинофильма эта музыка. А я всегда с вами. Спасибо за прослушивание. Это Дмитрий Фролов, художественный фильм.